С детства я мечтал сделать такой аппарат. По льду, по снегу, по воде. Круглый год можно кататься. Радуюсь, езжу. Детей катаю, внуков катаю, все. Надувная лодка. Сама, да. Она заводская. Это вот установка. Там вот винт. Она с электростартером. Сама заводится, все вон. А тут вот брезент закрыл, чтобы снег не летел. А тут что такое сложно? Стекло сам поставил. Анвар, сосед у меня, Насыбулин, он для жены делает карету, там все. А что мне не сделал, думаю, что? Вот мы два кулибина рядом живем. Равняйтесь на пенсионеров.